Здравствуйте! Сегодня мы рисуем с вами пейзаж в графике. Мы будем рисовать небо. Кто из нас не наблюдал за облаками и не удивлялся их разнообразию? Разные формы, разные размеры, похожие на огромные большие куски ваты. Давайте понаблюдаем, как с помощью карандаша можно нарисовать облака. Мы увидим, что сверху они более светлые, практически белые. Нижняя часть более тяжелая, наполненная влагой, и она будет более темная. Можно указать направление ветра, можно выполнить штрихи короткими линиями, можно длинными, можно точками. А главное, чтобы была видна штриховка. Мы ее будем накладывать слоями. Для того, чтобы показать направление ветра, мы нарисуем деревья. Деревья сгибают свои ветки под давлением ветра, и таким образом видно, откуда дует ветер. Поэтому надо будет нарисовать деревья, немножко склоненные в одну сторону, чтобы показать подвижность рисунка. Работать мы будем простым карандашом. Лучше, если это будет у вас мягкий карандаш. Разделим лист на небо и землю. Сделайте низкую линию горизонта, чтобы земля была только небольшая часть внизу, все остальное небо. На небе нарисуйте облака любой произвольной формы, вы потом подправите, если что. На земле у нас будут расти деревья. Веточки у деревьев наклоняются в одну сторону. Откуда дует ветер, в противоположную сторону будут склонены веточки. Если у вас пейзаж осенний или весенний, то можно без листиков нарисовать. Можно потом добавить листиков. Я в конце покажу, как. Облака прорисовываем все примерно по одному и тому же методу. То есть снизу у нас штриховка будет выполняться более насыщенная. В 2-3 раза можно заштриховать. Сверху это будет светлая часть. И посерединке несколько штрихов. Это будет средняя часть, она будет более светлая. Каждое облачко имеет у вас свою форму. Можно дорисовывать, добавлять еще какие-то облака. Между ними могут быть облака. Что-то видно, что-то не видно. Принцип один и тот же. Снизу более темная, посерединке штриховочка светлая в один слой. Снизу может быть 2-3 слоя. Темные, насыщенные влагой облака. А может быть они у вас будут более легкими. Тогда не надо так сильно влагой насыщать. В этом случае штриховка будет легкой, воздушной, и облака будут более светлые.
Грифель карандаша, конечно, заканчивается. Обязательно точилочку, поточили и снова штриховку выполнять. У меня карандаш мягкий, поэтому приходится точить почаще. Но зато он оставляет яркий, плотный след. При желании можно указать направление ветра широкими такими линиями через весь рисунок. Я указала еще и направление дождя. У меня такой дождливый рисунок, причем разные облака у меня в разном направлении дождик проливают. Ну и теперь нам нужно сделать штриховку земли того участка, который у нас отведен под землю. Я дорисовываю кустики, дорисовываю деревья. У меня такой травянистый фрагмент, поэтому я такую вот траву пучками рисую и разными штрихами в разном направлении. Может быть, у вас там будет поле засеянное пшеницей, может быть, вы домики захотите нарисовать. Ну вот у меня пейзаж такой. И я решила дорисовать такие листики. Можно нарисовать вот такие кусты. Рисуете произвольной формы кривую линию и в ней вот такие вот кустики прорисовываете, как будто это мелкий такой кустарник. Ну вот, в целом наш пейзаж графически готов. Рисуйте. Всего вам доброго.